Приветствую вас на сайте Камин Барокко. Когда я создавал атлантов, мне задали вопрос, а где мы берем лица? Я задумался, а почему бы не делать нам лица, не лица, а камины с лицом заказчика. Чумовая идея, да. Вот, у нас есть кариатида, кариатиды две даже, да, атланты. Можем с одной стороны как бы семейную пару, да, поставить с лицами заказчика. Можем как бы отец, сын, ну, два брата, две сестры, там вариантов множество, да. Вот. Ну, проект чумовой, поэтому так мы еще не делали. Ну, хотим попробовать. Ну, в своих силах мы уверены. Только если бы не были уверены, мы бы не предлагали. Так, хочу объяснить, как мы это сделаем. Если создавать полностью с вас, лепить, это очень дорого и полностью модель. Есть просто очень дешевый вариант. Ну, не дешевый, а более дешевый. Скажем, с этой фигуры я убираю лицо. И сюда ставлю лицо, вылепливаем из пластилина лицо заказчика. А фигура все остается. Но если там и есть большое несоответствие, что-то где-то чуть-чуть можно убрать. Да? Но поэтому это у нас очень удешевляет работу. Такой вариант, вот если предложить. Кстати, вот если поставить, ну, на свадьбу будет вообще, да, замечательный подарок, круче не бывает. Подарить как бы в роли заказчика, в роли атланта и жена в роли кариатида, да. Ну, чуть-чуть подправить там, если чуть-чуть кариатида, конечно, у нас не очень. Атлант было удобнее было. Но это все решаемо. Что от вас требуется? Требуются фотографии со всех ракурсов и фотографии в позе, которую вы выберете, да, кариатида, если стоит так она, или стоит она вот так, с другой стороны. И тоже опять фотографии со всех ракурсов. И мы сделаем, попробуем сделать, пока не, ну, сомнений нету, но тут вот в чем загвоздка. Хочу объяснить. Если бы мы лепили бы копию один в один, то вопросов бы не было. А тут нам придется делать масштаб, да? Тут у нас, ну, 1 к 3 масштаб. Скажем, у нас 770, да. Ну, это 1 к 3 где-то получается. Надо очень мелко, да, все выводить. Все контуры лица. Мелковато. Если бы оно было 1 в 1. Ну, будем точить, пока заказчику не понравится, скажем так, естественно. Пока заказчик не скажет, да, похоже. Ну, будем стараться. Да, ну, можем изменить прическу, конечно. Скажу сразу, мы такие работы не делали. Будем делать первый раз.
ценовая политика неясная. Ну, первый камин, скажем, первому заказчику, кто рискнет, мы сделаем такой портал за 350 тысяч с вашими лицами. Там уже с ценой определимся, да, уже с последующими заказчиками, как нам это удастся, да, я пока представления не имею.